Всем здорово, ребята. Вот пока еду на автомойку, решил с вами немного поговорить. Вот вы говорите, ребят, почему ты, Храп, не занимаешься стримами? Да, ребят, я не отрицаю, целый год я уже отдыхаю. Ну, как сказать отдыхаю, ребят? Целый год, 2020 год, это был очень проблематичный год. И не у меня, у одного. В 2020 году, ребята, у меня были очень серьезные проблемы со здоровьем. Во-первых, ребят, в феврале у меня там приключилось, воспалился седалищный нерв. Ну, я тупо не мог сидеть нормально за компьютером. Мне болела спина, болели ноги. И поэтому я не мог нормально стримить. Потом в один прекрасный день, ребят, в 2020 году, я лег спать, просыпаюсь, а у меня глаза как у старых часов. Лево-право, лево-право. И ничего я не могу с ними поделать. Я думал, все. У меня такая депрессия наступила, у меня такая измена лупанула. Вы себе даже не представляете. Это все случилось, может быть, на нервной почве. А может быть, потому что я очень много курил. Да, еще раньше, ребят, еще раньше. Мне что-то стал я себя чувствовать, да, еще до этого, до инсульта я стал себя чувствовать плохо. Поехал в больницу, пацаны и девчонки, сдал анализы крови на сахар. У меня нашли сахар, ребят, 13,5. Когда норма сахара, ребят, у нормального человека 6, 5, вот так вот. Меня признали сахарный диабет, ребят. Приписали мне таблетки. Это все в 2020 году произошло. После сахарного диабета, ребят, я продолжу. Со мной приключился вот такой случай, когда я просыпаюсь, у меня глаза бегают по сторонам. Вызвали мы скорую. Приехала скорая, укололи мне какой-то укол. Приехали каких-то два типа, да, на скорой. Я живу в своем доме, у меня частный сектор. Я не мог стоять, я просто встаю, у меня очень кружится голова, поэтому... постоянно у тебя глаза двигаются право-лево. Вы можете себе представить? Вот возьмите головой, подергайте, да, потом встаньте. И вы сможете нормально стоять? Конечно же нет. Так вот, приехали два врача, которые не могли меня вынести даже на носилках. У меня вес, ребят, 100 килограмм. Хотя, вы видите, по мне, я никакой не толстый. Эй, толстый, дин-дин-дин-дин. Мне пришел сосед, плюс еще там мамин муж, мой отчим, так сказать, помогли, держали меня за руки, да, и я по шагу, как космонавт, голова кружится, дополз до этой скорой. Поехали мы в больницу, в Макеевку к нам. Врач меня в больнице осмотрел, послал меня на МРТ. И в итоге выяснилось, что у меня приключился, ребят, ишемический инсульт. Объясняю, для тех, кто там не шарит в больницах. Я там в больницах уже шарю, я с 7 лет по больницам. Ишемический инсульт — это когда у тебя в мозгах, ребят, гаишники, ничего себе.
затрамбовывается сосуд. И, видать, этот сосуд затрамбовался и дал мне по глазному какому-то нерву. Представляете себе, что у меня глаза не останавливались. Положили меня в больницу, ребят, и положили меня к необычным в больницу, а к тяжелым, именно к тяжелым. Стали мне капать капельницы по 1,5 литра мне вливали, по 1,5 литра какой-то жидкости мне вливали каждый день. Потом пришел врач-хирург, говорит, я могу остановить твои глаза, да, чтобы они у тебя не дергались по сторонам. Но для этого нужно сделать тебе операцию. Типа что-то там он мне в мозгах, да, отрежет. Хотя там нечего отрезать, как бы, я и так оторван. И у меня глаза остановятся. Но, говорит, есть еще вариант прокапаться. И может быть этот сосуд у тебя, ну, в голове, да, растормозится. Тромб этот, ну, рассосется. Как бы. А такие лекарства мне вливали, ребята, по 1500 в день. У меня уходило на одни капельницы. Короче говоря, там такие лекарства, которые разъедают там все, что можно, все сосуды, разъедают все тромбы у тебя, плюс еще и немного разъедают стенки сосудов. Ну, вы сами понимаете, лекарств без побочки нет. Где-то что-то лечит, где-то что-то калечит. Вот так вот. На 10-й день, ребят, меня начало попускать, и глаза мои уже более-менее стали ровно, да. Но когда я поворачивал глаза в правую сторону, они чуть-чуть начинали дергаться у меня. Врачи решили, что это, ну, пройдет, потом через время уже можно меня выписывать. Приехали меня забирать. Мама с моим отчимом, с маминым мужем. Ну как мамин муж, он мне, можно сказать так, Андрюха, он мне как друг, как брат. Просто у меня такая красивая мама, моей маме 55 лет 3 апреля будет. Что мой отчим, короче говоря, старше меня там вообще на Д целый. Я не считаю его как за отчима, там, за своего, да. Скорее всего, он как бы друг мне, да. Но я горжусь, честно сказать, я горжусь, что моя мама еще... Ого-го. Так вот, забрали они меня на носилках, вынесли, да. 2 недели дома я пытался выйти как-то во двор. По дому я мог передвигаться. А вот когда я живу в своем доме, у меня как бы получаются ступеньки, да, пацаны. Потом покажу вам свой двор в следующих видео. Когда я становился на ступеньке, ребят, у меня начинали труситься колени. Мне казалось, что у меня ступеньки уходят из-под ног. 2 недели я только как-то расхаживаться пытался по дому. Потом, ребят, я начал выходить по чуть-чуть на улицу. Потом у меня начали головокружения быть. Мне приписали там какие-то витамины. Но это, видать, побочка, ребят. Все равно мозги, есть мозги. Лучше не курите, меньше пейте, не употребляйте и не нюхайте всякую дрянь, ребят. Потому что, знаете, когда я курил по 2,5 пачки сигарет, да, я как-то не задумывался об этом. Но когда меня прибило конкретно, знаете, сразу появляется охота у тебя какая-то жить. Сразу появляются какие-то у тебя планы. Сразу ты начинаешь думать, что, например, я бы поступил не так, а вот по-другому, да. Знаете, после этого ишемического инсульта, ребят, я поменялся. Поменялся, можно сказать, в лучшую сторону. До этого я, даже вот можете заметить, да, кто там на меня долго подписан по моим стримам, до этого я жестко обращался с людьми. Ну как жестко, ребят. Банил там, можно сказать, своих близких знакомых.
там за какие-нибудь нарушения правил, понимаете, там, ну, короче, я был очень грубый, ну, можно сказать, справедливый. Сейчас я стал более мягче, более взвешивать, более обдумать, прежде чем что-то сказать человеку, где-то что-то обидеть человека. Сейчас я уже стал немного другой. Так вот, ребят, вот так вот, пока я восстанавливался. Восстановка после инсульта, сами понимаете. Сейчас на кольцо выеду, тут движухи. Восстановка после инсульта, сами понимаете, ребят, это не день, не два. Есть люди, которые восстанавливаются годами, ребят, годами. Сейчас, тьфу-тьфу, более-менее, я думаю в этом году начать уже стримить, пацаны, вы там не разбегайтесь. Я купил себе там, вот она, кстати, мойка тут на заправке, я только недавно открылась, хочу заехать сейчас помыться. Спасибо за помощь, ребят. Я купил видеокарту себе. Сейчас постоим, попарим немного и потом на мойку заеду. Ребята мне помогли, подзаняли денег. Хотя вы представляете себе, ну, я человек, да, с интернета, я это прекрасно понимаю. И ребята, которые на меня там подписаны 2-3 года, которые меня в реале не знают, где я, что я, чисто так знают меня по стримам, заняли мне около 20 тысяч рублей. Я добавил свои, купил себе видеокарту 3070 MC Gaming. И плюс еще, если взял телефон, сейчас я на него, кстати, видео пишу, это телефон Xiaomi Poco X3, потом будет попозже обзор на него. Плюс у меня есть камера классная, есть хромакей, есть микрофон нормальный. Но сегодня видео не об этом. А видео о том, ребят, почему я год не стримлю. Потому что, пацаны, проблемы со здоровьем, проблемы в семье. Плюс я хочу достроить свою комнату уже. Я к дому, к своему пристроил целую комнату. И там стоит только окно, стены и крыша. Стены не обделаны еще ничем. Еще нужно проводку провести, полы сделать, стены сделать, двери поставить, ребят. Потому что, ну, я не могу стримить так, как бы я хотел это. Потому что у меня сейчас зал и проходная комната, и подсознательно ты все равно не можешь так приколоться и так повести себя, так, как ты бы хотел. Потому что подсознательно ты знаешь, что тебя слышит мама, слышит бабушка, дедушка там. И ты не можешь нормально выложиться по полной программе. Я надеюсь, что мои постоянные подписчики, мои зрители со мной как бы и останутся, никуда они не отпишутся. Есть ссылочка в Дискорде в описании под этим видео. Есть ссылочки в ВКонтакте, в мою группу. В Дискорде я постоянно, сейчас тем более новый телефон, я постоянно на связи, постоянно у меня дома Wi-Fi. Ну и у меня, во-первых, я с 18 лет живу с матерью. Отец у меня никогда толком не работал, меня не обеспечивал. И мать тоже. С 18 лет я как бы крутился сам, пацаны. Держал свои игровые. Тогда еще были 2000-е года. Не знаю, знаете вы или нет. Были Sony PlayStation 1, Sony PlayStation 2. У меня стояло 4 приставки, 4 телевизора. Сделал это все в летней своей кухне. Ребята приходили за деньги, играли. Короче, я веду к тому, что, ребят, с 18 лет как бы я себя обеспечиваю полностью сам. Плюс еще тяну свою мать. Так что как-то вот так вот получается. Времени просто не находится, ребят. Ну а если я реально хочу заняться стримами.
Хочу реально заняться стримами. И чтобы уже стримить там 2-3 раза в неделю и стримить постоянно, без всяких. Сегодня стримлю, неделю не хочу, а через неделю опять стримлю, а потом месяц не хочу, понимаете? Я уже хочу начать стримить чисто как, чтобы это было как мое хобби, да. Хорошо, если оно будет приносить доход, это вообще супер, тогда мне еще больше появится времени на стримы. Кстати, там на мойку машина заехала, сейчас я подъеду. Поэтому, ребят, я как бы жду момента, чтобы достроить свою комнату, немного наладить финансовые вопросы. Так, а с машины я вылазить не буду, как вы могли заметить. Вон у меня, видите, костыли стоят, у меня проблемы с ногами. Сейчас я на моечку. Он и не выходит. Сейчас я буду врубить, смотрите. Ну подойдите сюда! Они не слышат, короче. Ладно, подождем. И как раз помоемся. Пусть освободится, сейчас заеду, пусть меня помоют. Потому что машина уже черная, капец. Улажу все свои вопросы и буду заниматься стримами. Ребят, это мое. Я вообще люблю стримить. Меня прет стримить. И мне нравится общаться, мне нравится наводить движуху, пацаны. И как-то так. Я надеюсь, в этом году все получится. Я наконец-то запущусь. Я всех помню. Всех своих друзей с интернета. Они мне, наверное, друзья больше, чем в реале. В реале, ребят, у меня всего 2 друга. А в интернете у меня их целых 5. Поговорили, ребят, по душам. И сейчас буду заезжаться, мыться буду. Все, ребят. Всем пока-пока. Если что, затащите лайки. Прошу меня понять и понять. Давайте, ребят. Блоги будут. Стримы, может, пока не будут выходить, но блоги будут выходить. Всем пока-пока. Давайте, тащите лайки, пацаны.